Всем салам алейкум, всем здорово. Сегодня 5 октября. Вот, завел двигатель, до этого уже я его прогревал. Долго звука не было, и сейчас нету звука. Я сейчас второй раз завел. Вот, пока нету звука. Что странно. Так, наверное, я не буду ждать, пока он появится. Я выключу видео и включусь, когда уже будет звук. Вот прям буквально минуты не прошло, как я выключил камеру, и вот началось. Не знаю, слышно вам, не слышно. Возможно, я ошибаюсь, но мне кажется, что подсос воздуха. Откуда подсасывать, не пойму. Точно не отсюда. Вот где-то уже после дросселя, где-то вот уже в этом районе. Где, не знаю. Вот как-то так сейчас. Сейчас вот поеду, наверное, к Женьку, попробую его поймать возле его работы, либо к Паше. Чтобы он, чтобы определил на слух, что вообще происходит. Я машину глушил и опять заводил. Вот вы слышали, что нету цоканья вот этого. Вот в чем проблема, не пойму. В общем, решил я эту проблему. Блин, сейчас вентиляторы перестанут работать. Проблема была, вот тут вот клапан стоит. Вот он. От него идет шланг. Он, Паша сказал, что он не одетый был. Вот, как он слез, я понять не могу. Вот, сейчас я перейду в салон, и там уже без шума объясню. Вот, слышите, уже того звука нету. В общем, как вы видели, проблему я эту решил, а проблема оказалась вообще не проблема. Подъехал я к Паше, который мне ремонтировал легковые. За эти машины он совсем браться не хочет. Ну, я имею в виду «Газель», там грузовые. Вот. Приехал я к нему, он меня посылал, не буду я, я тебе уже не первый раз сказал, там, я не буду смотреть и делать не буду. Я говорю: Паша, мне, больше некому обратиться. Давай выручай, там, как хочешь, там, я не знаю. И, в общем, я к нему подъехал. Звук этот какой-то странный. Он то есть, то нету. То есть, то пропадает. И я к нему подъехал и слышу, мы в гараже были, машина на улице. Слышу, что звук появился. Я говорю: слышишь, как стучит? Он говорит: я, ничего не слышу. Ну, может, не хотел. Он уже себе там чай налил туда-сюда. В гараже пусто, машин не было. Вот, я говорю: Паша, кроме тебя некому. Пошли, послушай. Я ему начал объяснять. Он говорит: так это, не стук. Я говорю: так я, по-тупому, непрофессиональным языком разговариваю. Он начал слушать. Да, говорит: у тебя, сзади где-то, как я говорил, что звук сзади мотора. Он говорит: у тебя, есть какие-то клапана сзади? Я говорю: я не знаю. Я говорю: еще до сих пор в этом двигателе не разобрался, как он работает там. То есть надо его учить. Наверное, где-то в интернете что-то там, наверное, надо найти какую-то информацию. Устройство, там, эксплуатация, что-то типа этого. Вот. Он посмотрел. Я ему показывал, как меняется этот звук. Когда, к примеру, газуешь, он пропадает. Начал газовать, он не пропадает. В общем, Паша сам полазил, сзади нашел. Вот этот клапан, который я показывал вам. Он говорит, что там шланг был не одетый. Не знаю, как он был не одетый, не пойму я. Я вот когда к этому датчику лазил, не датчику, а переходнику который температуру показывает. Датчик температуры на приборку, который идет. Вот. Я, по-моему, не снимал его. Хотя, кроме меня, некому накосячить. Либо, может, Санек не одел. Не знаю я. В общем, кто-то не одел. И, скорее всего, это я, наверное, не одел. Если взять, там, я не знаю, Санька и меня, то это Санек-то профессионал.
ну, лучше соображает, чем я. И вот он говорит, этот шланг был не одет. И показал еще один шланг, говорит, у тебя там трещина. Из-за него, говорит, тоже может двигатель плохо работать. В общем, он что-то там поделал руками. Руки у него не такие, как у меня, блин. У него там, блин, пальцы здоровые, рука здоровая, он там лазит, обжигается, матерится, блин. Короче, он что-то там поделал, перестал, говорит, смотри, говорит, ну, типа, видишь, говорит, вот здесь вот, если будет, короче, проблема, смотри туда, если эта проблема появится. Вот. И все перестало, я говорю, Паш, что с меня? Он говорит, да, говорит, ничего не надо, типа, иди. Я говорю, Паш, ну, блин, я говорю, постоянно с боем к тебе приезжаю, там, отстаиваю свою позицию, чтобы ты все-таки пришел и посмотрел мою машину. Он говорит, ну, если, говорит, хочешь помочь, ну, не помочь или отблагодарить, как там, типа, купи мне сигареты. Как бы, ну, поехал и купил пачку. От него отъезжаю, ну, как бы я привык к ней, что она тихо едет. И вот я на повороте налево, со второстепенной дороги, там тоже у нас дачники там едут. И я, блин, чтобы быстрее выехать, она резко, блин. Ничего себе, блин. Еще один поворот там через 100 метров, еще раз налево повернул и по прямой. По прямой даю, прям чувствуется, что она вот на второй, на третий, по-моему, вообще классно идет. В общем, это, наверное, в совокупности того, что датчик кислорода был неисправный, по нему ошибку показывал. И то, что, как бы сказать, подсос или как там, ну, то, что шланг был снятый, это тоже влияет. Вот, и она стала реально резвее. Сейчас вот еще надо немножко покататься, а перед этим я, наверное, все-таки сам все разберу, сниму эти пустые коллекторы. Но это не точно, что я сам сделаю. Вот, ну, короче, надо будет еще этот переходник, где температурный датчик стоит, переходник, где вкручивается в двигатель, в крышку, на резьбовой герметик или фиксатор резьбы, как он называется. Вот это место я поставлю на фиксатор резьбы. И где датчик сам закручивается, тоже на фиксатор резьбы поставлю. Потому что я несколько раз снимал и подматывал, то есть убирал старую фумку и мотал второй раз потолще уже. И все равно текет. Вот. Ну и все, и машина, мне кажется, все, машина готовая. То есть уже на ней можно ездить и работать. Я уж думал, что будет так, что мне придется опять к Роману ехать. Опять, наверное, там, если снимаешь коллектора, то это надо опять новые эти прокладки заказывать, а они опять будут там, грубо говоря, сколько-то дней идти там. Не знаю, если в наличии, то, грубо говоря, за 4 дня придут. Ну, то есть все это ждать надо. Вот, как-то так. Прокладки у меня, правда, есть в запасе. Но я думал, что легко так не будет. Я уже готовился к тому, что мне реально придется куда-то в очередь, там, ну, по-любому к Роману записываться. Больше никого не нашел, кто будет браться за ремонт этой машины. А обошлось все вообще легко. Прям все, я вот доволен. Особенно я обрадовался, когда я почувствовал, что она идет. Вот я, наверное, говорю, что она не идет, а все, наверное, думают, ой, да что ты там выпендриваешься, идет, не идет. Ну, не идет она. Вот как сейчас я от Паши отъехал, она реально идет. Здесь я еще к дому подъезжал, думаю, ну-ка я на второй газану. Нельзя, конечно, так делать. Это минус кардану, крестовинам, там, редуктору, там, что там, взаимодействие, все это, от чего все это приводится в движение. Но, блин, я здесь газанул, и она и здесь. Блин, идет. Вот это вот, да, машина идет. Вот это есть тяга. Не какие-то там мои, там, какие-то там, ой, идет, не идет. Сейчас вот она поехала. По трассе едешь, вроде бы... Сейчас я в сторону аэропорта дал. Как бы вроде идет, а вроде и не чувствуешь такой скорости. А на низах, вот сейчас вот на второй, вот, вторая, третья, динамика есть. В общем, я доволен. Надо будет посмотреть, можно будет новые шланги эти заказать. Потому что, наверное, их как привезли с этим двигателем, то есть шланги эти были на этом двигателе,
А это я не знаю сколько лет. Плюс в Японии сколько лет этот двигатель проездил. Их, наверное, не меняли. Сейчас они вот эти все старье, ну, по крайней мере, резиновое, оно все уже, наверное, там трескается. И, короче, менять давно все это надо. В общем, попробую их заказать, если получится. Отдельно продаются, нет? Если нет, то надо как-то на какие-то шланги менять их. В общем, как-то так все прям отлично обошлось, ничего я не потратил. Паше то, что я там что-то принес, это вообще ни о чем, ему больше надо давать. В общем, как-то так, все отлично. Всем пока. Ну, видео такое прям, как сказать, вот от непонимания, вот не знаешь, куда лезть, в чем проблема. Вот сам себе, наверное, надраматизировал. О, блин, все, кошмар, блин. Опять непонятно, куда лезть. В общем, все отлично. Всем пока.